Приветствуем вас на нашем телеканале «Россия». Это «Доброе утро», и мы его ведущие, я, Ангелина Вовк, и Владислав Завьялов. Доброе утро. Ночью мы должны крепко спать. Правильно. Чтобы днем организм нормально функционировал, но внутренние проблемы, внешние факторы, я не знаю, там плохая погода, соседи, шумные, храпящие домочадцы мешают нормальному процессу сна. И в результате развивается бессонница, которая может привести не только к стрессу, но и к различным заболеваниям. Сегодня мы поговорим о том, как бороться с бессонницей и можно ли отучить близких и дорогих людей храпеть. Наша первая гостья знает, как без проблем попасть в царство Морфея, заставить храп поменять свое место жительства. Узнаем подробности врача-рефлексотерапевта Марины Дарковой. Здравствуйте, Марина. Здравствуйте, Мариночка. Как с этим бороться? Как с вот этим ехал бороться? в поезде из храпом. Киева, всего несколько часов, там поезд быстро идет, а человек попался рядом храпящий. Я не выспался, я чувствовал себя ужасно. Причины разные. И в зависимости от причины, конечно, мы подбираем какие-то рекомендации. Если это проблема с носом, мы берем очень простую систему, которая называется СУ-джог. Голова, большой палец. Центр – это нос. И поэтому мы можем рекомендовать... Вот этот нос... Массировать. Этот нос... Это должен массировать тот, кто храпит? Ну, естественно. Или храпящему надо нежно массировать? Ну, нежно не получится. Чтобы действительно помогло, надо массировать с некоторым усилием. Ну, а чтобы и во время сна на него это продолжало действовать, мы можем предложить ему приклеить семена на точки соответствия носу. Удивительно. Лучше всего зеленые семена, вот это маш. Зеленый цвет, это цвет Это молодая движения. узбекская фасоль? Ну, можно так сказать. Интеллектуал. Приклеивается очень просто. Берется пластырь. Но главное не промахнуться, чтобы попасть в нос. Нет, сначала, конечно, желательно найти в этой середине подушечки самую чувствительную точку, болезненную. Можно накаточком проверять, можно спичечкой или специальной палочкой. Еще что можно придумать? Вот такая резиночка обыкновенная. Мы можем предложить пациенту, опять же, ну, перед сном, конечно, не тогда, когда ему уже вот совсем не вмоготу, а заранее подготовиться. И вот таким образом перетягивать центр подушечки пальца там, где соответственно носу. Это от храпа. Это от храпа возникает эффект плотины. То есть формируется какой-то блок усилием нашей воли, а потом мы снимаем, и получается прорыв. То есть улучшается циркуляция. И если это голова, то улучшается циркуляция мозга. Эти процедуры приносят результат через какое время? Вообще трудно сказать вот завтра, послезавтра, но в любом случае труды вознаграждаются. Поэтому пробовать запасаться резиночками на другой, и фасолью да. на рынке продается. Совершенно верно. Бывают причины, связанные с шеей, может быть, позвоночник. В этом случае мы ищем, опять же, сначала, может быть, палочкой диагностической. А где на пальце шея? Шея, вот фаланга большого пальца, которая... И левого, и правого, все равно? Да, на любой. И под фалангой, да? Под фалангой? Основная фаланга, да? Так, и что? И мы можем ее массировать. Во-первых, просто есть специальные массажеры. Если массажера дома нет, это тоже не проблема. Дайте мне вот этот массажер, я хочу попробовать. Попробуйте, конечно. Есть расческа в доме, в каждом найдется, желательно вот с такими маленькими зубчиками. И желательно, ну, такой помягче,